выход к морю на Короне. Пришла утром поплавать, но что-то такие волны идут. Я не уверена, похоже, только поснимать. Ну, хотя народ вон там плавает. Но меня на Короне однажды очень сильно било волной, поэтому я его боюсь. Вот он кусочек рыженький. Тут пляж побольше, чем Ката. Вот там вот где остров, он в Кату и переходит. Вот я пока шла, волны сильнее были. Сейчас вроде бы как поослабли. Может, и занырну. Вроде и медуз не выбрасывает. Народу немного, потому что еще рано. Вообще Корон коварный пляж. И море здесь коварное, а тут к нему спиной не поворачивайся. Здесь только развернешься, тебя сзади волной накроет.